Кто на... Какой-то ебаный хуй мне по батарее. Ты по батарее ебашь, блядь. Вы слышите? Нет, вы не слышите нихуя, да? Вы не слышите. А, вы не слышите, потому что у меня микрофон. Ну и пошел тогда. Сын еб сидит по батарее хуярит. Короче, мне есть ощущение, что это те самые соседи, которые постоянно хотят какую-то жесткую тишину. Помнишь, которые к консьержу приходили? Правда, я, честно говоря, даже не успел... Я разве за этот стрим успел где-то поорать? Я вот этого не знаю. Я вроде даже не успел поорать. Ну, короче, Рафлан в чем? Они сойдут с ума. Почему? Потому что я, сука, я протерплю этот звук. В любом случае, просто сделаю себе погромче музыку в ушах. А эти ебаты будут стучать по батарее. Вы же все равно их не слышите. Поэтому они просто сойдут с ума. Будут плакать у меня в коленях. А я буду говорить: идите. Все. Но я, кстати, кроме шуток, я бы скинул бы им деньги на лечение, в смысле, на ковер, чтобы, возможно, немножко снять звукоизоляции. Но вообще, честно говоря, 3 часа дня. 3 часа дня, если шо. Я не знаю, они там стучат по батарее, что-то не нравится. Возможно, они хотят, чтобы кто-то начал ремонт в коридоре, по которым я и так давным-давно задумываюсь. Ну, реально. Раз там, у них настолько им не нравится шум, может быть, просто, начать делать ремонт в коридоре, о котором я задумываюсь уже на протяжении года-полтора. Просто неожиданно. А сам поеду постримлю в другом месте. Чтобы наверняка, чтобы кайфанули, так сказать. Я такая ебаная, да? Начать ремонт не потому, что надо сделать коридор. Нет, это тоже надо. А чтобы побесить соседей. А? Ебать. Не, объективно, они же реально охуели ныть. Я понимаю, если бы я орал бы в час ночи. Но я сейчас сижу 3 часа, ё-моё. Какие претензии вообще должны быть? Вы что, с ума сошли? Так же все делают. Подожди, кто-то реально начинает ремонт, чтобы просто позлить соседей? Или шо? Реально? Ты орешь каждый день? Ну вот, блядь, у них каждый день ремонт коридора. Но это лайт-версия. Вот. Это, сосед проплатил модератору, чтобы мне по ебаку постучали. Я сразу сегодня что-то вспомнил. У меня ситуация была, которая называется «нет права на ошибку». Что это, обозначает? Короче, я, иду ссать. Вот буквально перед стримом что-то начинаю ссать, и в момент я понимаю, я не поднял стульчак. Да, ребята, и тут я понял, нет права на ошибку. Вы скажете: Максон, а в чем проблема перестать ссать, поднять стульчак? Челлендж теряется. Каждый мужчина хочет найти для себя квест. У меня вот такой внеигровой квест произошел. Если бы я отказался, я был бы не геймер. Поэтому я доиграл эту игру до конца и проебал ее. А потом обиженно вытер туалетной бумагой стульчак. Потому что, невозможно выиграть, сука. Эта миссия невыполнима. Мне кажется, даже Том Круз проебет в этом квесте. Это очень тяжелая история. Это правда тяжело. Не верите? Попытайте сами. Вперед, отпустите стульчак и посыте в дырку. Это реально тяжело. Стинт, если я себе отрежу, то меня заберут в армию? Вообще, кстати говоря, кроме шуток, нет. Я думаю, тебя заберут в психушку. Кстати, я больше всего... Что там в Корее, буквально, говоря, если ты обязан пойти в армию. Там есть определенные отсрочки для крутых типов, но ты рано или поздно все равно должен туда пойти. Мне, честно говоря, это не сильно привлекает, скажу честно. Но кто-то скажет: прикольно. Особенно, когда тебе не надо туда идти. Суть в чем? В армии же, в Южной Корее, были даже, внимание, BTS. Они по-моему, вроде недавно пришли оттуда, да, и опять начали что-то концерты давать, опять что-то собираться, вроде как. По крайней мере, я видел, как Чунгук смотрел «Охотник за демонами» и что-то подпевал. Видимо, вряд ли ему в армии бы это разрешили. Прикиньте, бы поставили в наряд, и ты вместо того, чтобы сидеть, смотреть за всеми с автоматом, смотришь «Охотник за демонов». Вряд ли это в армии стрим. Так что я думаю, они вышли уже, все. Так что, ребята, BTS скоро вернутся. Потом вернется этот Джин. А кто сейчас хайпит в Корее молодой? Он тоже будет потом в армии. Так что там такие приколы у них. Ты знаешь, что из них Чунгук? Конечно, блядь, смотри, сейчас даже покажу. BTS состав. Смотри, картинки. Смотри, сейчас я всех определю. Только напишите мне, смотри, из них Чунгук, вот Чунгук, вот Чунгук, да? Пират который. Это Чунгук? А, это Чимин. Я про Чимина и говорил. А Чунгук? А кто такой Чунгук тогда? Ты чего пи***ся? Это Чунгук, на пизда ебаный. Вот я картинку нашел. Это Чунгук, пизда. Вот, видите, у него черные волосы. У него единственное, где черные волосы. Это Чунгук. Что вы ржете? Это Чунгук. Я думаю, по фоткам, видишь, они специально покрасились в разное, их отличить поэтому, чтобы было легко. В смысле, в том плане, что они как будто все под копирку, как звезды сделаны. В этом плане. Все сексуальные, красивые. Как знаете, у нас буквально Настя есть, и все остальные женщины, и в смысле, не то, что Настя. Короче, знаете, в Инстаграме, знаете, женщины. Ладно, все, забейте. Короче, все они сексуальные. Просто все забейте. Почему у тебя такая шумоизоляция в квартире плохая?
Я думал, в Москве в домах хорошая шумка. Сам тоже Так у меня соседи слышат. хорошая... И ЖК у тебя дорогая. Не-не-не, в смысле, у меня вторичка. У меня дом когда там, то ли в 90-х, то ли в начале нулевых построился. У меня не какой-то бизнес ебучий. Просто хороший дом в центре. Я скажу больше, как бы это смешно не было, ребята, самые охуенные места для жизни в Москве, они в домах, ну вот именно в супер вторичке. То есть это не какие-то бизнес-центры, в этом-то и прикол. Так что вот. В целом у меня шумка даже в этой комнате есть. Просто почему-то соседи меня слышат. Видимо, я слишком громкий. Ну, либо, видимо, чуваки буквально там живут, знаешь, у них ни ковра, ни пола нет, вообще даже паркета элементарного. И вот сидят, слушаются, я не знаю. Хотя, кстати, я знаю, в чем прикол. У меня на потолке шумки нет. Возможно, в этом проблема, скорее всего. Сделай. Ребята, знаете, короче, объясню, как это работает. Когда делался ремонт в хате, годика 3-4 назад, когда я сюда приезжал, были мысли делать шумку. А потом я сидел такой, денег что-то не хватает, маловато. Извините, ребята, тогда у меня был 300 онлайн, я не ставил бетку, а с точки зрения там роликов, рекламы, сказать, чтобы дух приносило. Я не мог себе отдавать на каждую стену, сколько там, по 300-400 тысяч. Там выходило. Дороговато было, учитывая, что я на все остальное еще потратил. А кейсы? Я говорю, все остальное еще потратил. И, кстати, на самом деле, в тот момент кейсы приносили, я не знаю, у меня вот в этом плане как-то вот очень странно работает. Я говорю, например, что я буду готов продаться Казику за хорошую цену. Но если посмотреть на всю мою историю, у меня бетка, кейсы на Ютубе стояли иногда даже дешевле белой рекламы. Я, причем, сижу такой, я это делаю? А ответа нет. То есть для понимания. Вот даже по старой цене, смотрите, вот видите, у меня вот баннер этого, как называется, да? Я циферку говорить не буду, но суть в том, что бетка приносит мне ровно столько же, даже при большем количестве рекламы, что самое интересное, как магнит, например. И нет, вместе. Нет, даже по отдельности, короче, каждый. И это что? Я помню, у меня была история, мне в нее вообще не верят. То есть, причем, когда я рассказываю людям-стримерам, они такие просто смотрят на меня и такие думают, ты долб. А когда я говорю людям, вот именно там просто зрителям, они не верят в нее. Люди охуелись, когда я сказал то, что у меня... Внимание, знаете, какой заработок был? 250 тысяч рублей. Знаете, какой онлайн был? Тогда уже 3 тысячи или 4 тысячи. Для сравнения, это, просто в разы меньше, чем многим платили в тот момент. Вон, видишь, Лосич сразу пришел, начал ржать. Я говорил об этом в нарезке какой-то, мне люди приходили, говорили, Максон, ты пиздец, это невозможно. Я говорю, это возможно. И в какой-то момент я сижу такой, а у меня с ними контракт, что вы понимали, 250 тысяч рублей, или сколько, 265, это сильно разницу меняет. Я просто так, для красивого числа сказал, 265, например. У меня контракт с ними был на год. На год, блядь. То есть я не мог поменять вообще как раз таки рекламодателей, вот именно как их. Они мне еще и мозги говорили, там, приходи поиграть на турниры, что-то туда, приходи. Тебе предлагали больше, ты сбивал цену? Нет. Они просто сказали, столько стоишь. Я сижу такой, наверное, столько стою. У меня интеграция, сука, одна на Ютубе, так в тот момент стоила 200 тысяч рублей. Чтобы вы понимали разницу. Короче, суть в чем? Вот в чем Рафлан. Они начали, меня постоянно звать на всякие вот эти мероприятия, приходи скорее, давай у нас поиграешь где-то. Я в какой-то момент, сижу такой... В смысле, сука, я вроде бы, у меня большой, онлайн, сравнение, вот у него такой же онлайн, как у меня, он зарабатывает миллионов 10. А чё я столько не зарабатываю? Сука, я тоже хочу столько зарабатывать. Хочу, у меня квартира, сука, горит, надо квартиру, ремонты, это все, новые квартиры. Я сижу, и я такой, а сколько вы предложите за то, чтобы я поиграл на вашем турнире? Они говорят, нисколько. Я такой, тогда я не буду играть. Причем, знаете, кто меня этому научил? Антон Т2Х2. Он буквально, когда говорю ему, братан, пойдем поиграем в турнир, он говорит, а сколько они предлагают? Я говорю, а что, они должны предлагать? Говорит, да. Я сижу такой думаю, реально? То есть, в чем прикол? Вы заметили, что там на турнирах, там большинство чуваков, пойми, кто это? И то есть, ты сидишь такой думаешь, так, стоп, если у тебя даже 1000 онлайна, ты какой крутой можешь выебываться. Я сижу такой, я тоже хочу, сука, денег. Я потом, правда, это забил, по одной, знаете, причине? По какой? Потому что в какой-то момент я сижу с Тохой и Илюхой, они грудцы сидят, хотелось бы турнир какой-то поиграть. А я сижу, говорю, и говорю, пацаны, так вы же сами, ставили ценники для того, чтобы, вас, не брали. Вы буквально ставили ценник, вас позвали на турнир, вы поставили ценник, вас не позвали. Они такие, да, реально. С этого момента мы забили хуй на ценники. Я, по крайней мере. Короче, суть не в этом. Но суть в том, что я так что-то посидел, просто отказывался от всех турниров. И знаете, что происходит? В один день они мне пишут. Привет, мы думаем заканчивать контракт с тобой. Мы его разрываем, потому что ты не участвуешь в жизни
Я сижу такой... Да, хорошо. Слава, да, Вы когда-нибудь были рады тому, что у вас контракт разрывается? У меня буквально через месяц появилась бетка, это так и называется, с прайсом дороже в 3-4 раза. Резко. Челы просто такие, ну, давайте отпустим чела, у которого 3-4 тысячи онлайна, которому мы платим буквально 200 тысяч рублей в месяц за все нахуй. Просто потому, что он не соглашался идти на всякие вот эти турниры. Просто висит на лоу-прайсе. Там даже если окуп не окуп, там без разницы. Ну, у тебя буквально, ну, висит медийное. Ну, тебе его трогать, согласны? Просто пусть висит. Все равно ему не платят в сравнении с другими стримерами. Там же, я говорю, есть стримеры, у которых просто онлайн, и там вообще нет. Ну, их все равно чисто ради медики держат. Ну, вы понимаете, как это работает, да? Ну вот. Ну, я, естественно, такой, ну, ладно, спасибо большое. Я пошел, короче, к другой бетке. Нормально. Все, подписались и... Но, судя по всему, кстати, когда пришел, вот самый рафлан-то в чем? Когда подписался, я пошел такой уверенно перед другими стримерами, там, знаешь, вот какой-то тусик, говорю, вот, у меня новая бетка, я подписал, я столько зарабатываю. Я сижу такой, какого хуя все еще так мало? Почему все вокруг зарабатывают больше, чем я? Финишем для меня стало, когда ко мне подходит просто этот, ну, не буду говорить кто, тоже и говорит, а он там онлайн человек, ну, меньше, чем у меня, раза в 4, и говорит, что он зарабатывает, ну, примерно столько же, сколько я. И сижу такой, При этом параллельно ко мне приходит белая реклама, которая платит даже больше. И я сижу такой думаю, а эта бетка вообще нужна, сука? Ко мне белые рекламодатели приходят массово, сука, и платят больше, чем скам хуя. Я тупой или что? Скажите мне, пожалуйста. То есть вы думаете, я свою репутацию просто вот, ну, гроблю вот этой хуйней? Но по сути, зачем? То есть это даже бессмысленно. То есть я понимаю, когда эти чуваки там 10 миллионов зарабатывают с этого, и сижу такой, ну да, имеет смысл. Так что говорю, вот я сижу, говорю, я буду казино, если что, рекламировать вообще легко, только за 100 миллионов. Судя по этой тенденции, я казино рекламирую за 100 рублей. Ну и стикер в Телеграме. Какого? Я не понимаю. Ты говоришь там цены в долларах? В рублях? А чё? Чё ты ржешь, сука? 250 тысяч рублей, если что, это было много в 24 году. Это много было. Там курс доллара скакал, там непонятно было, что скоро рубль, доллар или доллар и рубль. Там непонятно было. Так что я на опережение работал. Ну, короче говоря, да. Я не сильно хорошо понимал, как работает рынок Твича немножечко. Ты такой лох, тебя все вытолкаешь. 50 это дохуя. Я тебе говорю просто в сравнении с тем, сколько можно было зарабатывать. Вы вот с этой позиции не смотрите. То есть, понятное дело, что и 100 тысяч рублей это очень вкусно, и 250 это вкусно. А теперь представьте, что вот вы зарабатываете 250, когда должны зарабатывать там, не знаю, 1-1,5 миллиона. Вот представьте вот такую ситуацию. И вы такие, ладно, нормально, 250 и так сойдет. Ну вы же не будете так реагировать. Тебе же вроде уже новые бетки предлагают контракты. Ну да, у меня предлагают, но скорее всего... Я говорю, я думаю, пока что пофкашить без бетки. Конечно, все зависит от предложения. Я не говорю там, что я не буду ее рекламировать, но я пока что хочу пофкашить без этого. Потому что вроде бы белая реклама стоит, вроде бы как будто бы можно потихонечку попытаться полностью от этого говна уходить. Ну, если вот так же все останется, как сейчас, потихонечку можно чисто уходить вообще от беток. А с каким магнит будет? Ну, месяц, постоянно, а там очень вкусно как бы. Но, если вам интересно, мне уже пришло предложение насчет бетки. Ну, следующего контракта, возможно. Ну, там прям интересная история. Но я там такой около оверпрайсика поставил. Но если согласятся, я такой, ну, вот, короче, здесь я не прогадаю. Я прям поставил 100 рублей поставил, оверпрайс 150 рублей. Вы делаете вид, как будто вы лучше понимаете, как надо ценообразование сделать по рекламе. Че вы пи***те, сука? Может, моим менеджером еще будете работать? Причем, знаете, в чем самый главный рафлан? Меня, короче говоря, все рекламы, где присутствовал менеджер какой-то, они такие вкусные по прайсам, да? А как раз-таки вот условно, это я напрямую общался. Ой, сука. Ну, понятно теперь. Ой, сука. Да вы не понимаете просто. Не, кстати, Диана не будет ставить. Это я с уверенностью говорю. Вообще, я думаю, можно напрямую пообщаться. Если ты сам обращаешься, цену сразу 4 раза снижают. Ну, тебе виднее, наверное. Мне кажется, проблема немножко в другом, что я просто не охуел
Я прихожу и, знаете, короче, говорю, знаете, какой у меня самый, ну, первый вопрос, когда мне приходит с предложением рекламы и мне в личку? Ну вот, угадайте какой. Да, спрашиваю цену. Я говорю, а сколько дашь? Ну, то есть, мне уже, по сути, не важно. Я такой, ну, да, ну, денег уже круто. Я буквально сижу такой, ну, 100 рублей мало, давай 150 хотя бы. Он такой, не, 150 много, давай 120. Такой, давай. Мне говорю, мне нужен человек просто, который будет с яйцами сидеть и ставить свои цены. По-другому никак. Давай 150, да пожалуйста. Ну нет, ну человек, если ты человек хороший... Так у меня же реально так было. Короче, я причем даже об этом вам рассказывал. У меня, помните, когда онлайн вырос, я сел... Как раз вам ныл про то, что у меня что-то, 250 тысяч рублей, и как бы вроде должен больше получать, но... Меня в какой-то момент там определенный пришли, когда было очень мало онлайна, они поставили мне вот такой ценник, я типа такой, за респект, чисто за респект буду сидеть у них на контракте, чисто за респект буду на лудоманию, чисто за респект. А потом я сижу такой, спустя полгода, не, наверное, к респекту бы добавить денег немножечко, было бы хорошо. То самое главное, говорю, я потом пошел на... Я все равно узнал, что люди... есть, которые больше зарабатывают. Я говорю, я не знаю, как это происходит. Ханов, не знаю, рассказывал историю про то, что вот всех звали, короче, на WTV всех, там, знаете, рестримы, самые халявные рекламы на свете. То есть ты просто вот подрубаешь и тебе платят там котлету за то, что у тебя где-то на WTV рестримится твой канал. Все. И, короче, в чем траблс там? Ханов, короче, говорит, какого они набрали там накрутчиков и заплатили им, ну, там просто сумасшедшие гонорары. А Ханову там предложили, знаешь, 500 баксов. Ну, для понимания, почему это смотрится странно, потому что у некоторых челов, у которых онлайны даже меньше, причем они накручены, гонорары больше, чем, ну, у Ханова. Так там 4000 долларов, 5000 долларов. Поняли, в чем прикол? То есть там вот такая разница в прайсах. Ханов сидит такой, что это за хуй? Какого вообще? Я говорю, мне кажется, это вот у него из-за меня вот эта штука появилась. Это моя личная атмосфера. То есть, кто со мной общается, у того ценники падают так сильно. Ну, зато есть и баф того, что вот вы со мной общаетесь, вы не умрете. Не, ну правда, посмотрите, сколько блогеров жило, вот получается, на протяжении лет 12 в медиа, все умерли до единого, те, кто со мной не общался ни разу. Ни одного, кто общался со мной, не умер. Делайте выводы. Ну, кроме Гексогена. Но я с ним просто поздоровался, мы даже, ну, не выпили, поэтому это не считается. Вот, ребята, это аура, ребят. Паш Техник, а я не был с ним знаком. Поэтому, ребята, внимание, знакомьтесь со мной, стримеры, блогеры, общайтесь, вы тогда выживете. Если хотите жить прям долго и счастливо, нужно со мной бухнуть. Но у вас это буквально сейчас акция такая полузакрытая, потому что я бросаю пить. Я последний раз пил в Новый год. Уже целых 7 дней прошло, так что все, я на трезвых движениях уже целую неделю. Так что вот, ребята, посмотри My Little Pony 2 сезон прошу. Вот это вот хороший человек, вот я говорю. Заходит, посмотри My Little Pony. То есть мы сидим, обсуждаем, вот знаешь, людей, лудоманию, деньги, финансирование, отмыв бабок. Чел такой, посмотри, пожалуйста, My Little Pony. Вот за это я люблю свою аудиторию. У меня буквально сочетаются, знаешь, такие маленькие добрые детишки и скуфы моральные, которые готовы этих же самых скуфов. Да.